28 января э, получился год, как вот, вот эту часть мы заехали. Вначале я один, потом присоединился еще один человек. И осенью у нас был большой заезд. 10 человек, благодаря тому, что пожертвовали деньги. То есть у нас э, появилась возможность, и мы за два месяца сделали очень много. Внизу, под подоконниками, на уровне человеческих глаз. Э, совершенно другой модуль фигур, маленький, такой, можно сказать, иконный камерный, потому что человек на уровне глаз воспринимает информацию лучше, чем наверху где-то. Под каждым окном вот с этой стороны храма и той будет изображены страсти Христовы, так называемый страстный цикл. Это несколько композиций, поцелуй Иуды, моление о чаше, суд Пилата, Христос на суде у Пилата, несение креста и так далее, все, что посвящено страданиям Христа. Приурочено событиям, которые происходили в нашей стране, и всех волнует память о Небесной Сотне. Мы изображаем 100 воинов, мучеников. Это такое, как сказать, отдельное неподразделение, а как чин святых. Это воины, которые умерли за веру. Вот они изображены вокруг этого креста, вокруг этих крестообразных композиций как напоминание о Небесной Сотне, потому что все события Евангелия, они имеют вневременный характер. Ну, работы очень много. Вот. Много не то, что там оно и по размеру очень много, а много потому, что у нас, ну, я уже говорил это ранее, что очень маленький модуль, тонкий, то есть практически это монументальная миниатюра, вот возникают такие как бы, замечания, говорят, а зачем это надо, это ж не видно там наверху и все остальное. А я считаю, что наверху как раз все видно, вот. и мы не занимаемся просто картинками, а для нас искусство храмовое, церковное искусство – это разновидность молитвы, умозрение в красках. Вот. Поэтому я считаю, что нужно делать максимально, то есть, чтобы видно было, что это любовь, что это молитва. Потому что мы работали и без денег и с деньгами. И, в принципе, тут деньги чисто символические. Вот. В принципе, тут уже люди все состоявшиеся, взрослые, что-то заработали за свою жизнь. По большому счету, это проект больше, скажем, такой, ну, для души, что ли, чем коммерческий. Это не коммерческий проект. А так, если взять, конечно, там, по золоту, как нас принимают, потому что нам сняли квартиру, там кормят, мы используем самые высококачественные материалы. Конечно, даже для, и для Киева, но ну, для Житомира особенно это огромные деньги, конечно. Потому что тут, ну и золото, и все остальное. Это, это дорого. Ну, я так не могу сейчас сказать точно. Но это тысячами долларов вычисляется. Но ну, сейчас получается, что кто-то неделю там, неделю здесь, получается, по 3-4 по человека мы сейчас работаем. Ну и мне это удобнее как руководителю, потому что очень тяжело, я ничего не рисую, практически занимаюсь организационными вопросами. Поставить туда, рассказать, исправить не понравилось, переделать. И, то есть я занимаюсь тренерской работой, а не своим прямым занятием. А я все-таки хочу рисовать, я художник.